Вокальный коллектив «Дончане» был организован 9 лет назад. За это время ребята стали победителями многочисленных конкурсов. В этом месяце ансамблю было присвоено звание народного коллектива, а на днях он стал еще и победителем в номинации «Вокал» шоу «Континент талантов». Как мы попали на этот конкурс? Кстати, очень случайно. У нас долго-долго в Донецке не было рекламы а наша мамочка она, кстати, Дима Кузнецова, вот этого мальчика, который у нас один существует в коллективе, мама ехала со Славянокурска и в Караматурске, она э, увидела рекламу, быстренько записала этот телефон и начала побить, <laughs> какие-то таланты записывать <laughs> все наши коллективы. И солистов, но там мы же не знали, что там как бы в положении было сказано, что и солисты могут принимать ансамбль. Когда мы уже пришли на первый кастинг, нам сказали, те, которые в ансамбле поют, дети не поют как солисты. В общем, нам пришлось отказаться от этих солистов всех. У нас только выступала маленькая Дашка Малиновская, которая была в полуфинале. Это тоже наша девочка, подготовительная группа занимается. И вот ансамбль, всех остальных нам пришлось убрать. И, естественно, потом появилась эта реклама. Ну, о конкурсе. Я считаю, конкурс был очень так хорошо сделан, и без никаких накладок. Все спокойно так было, все доброжелательно. Шоу такого масштаба проводилось на телеканале «Донбасс» впервые, но, по мнению продюсера Елены Иваровской, проект удался. Когда мы ехали на первый, вот я как сейчас помню, мой разговор с Вианой Рудаковой, которую мы от канала пригласили в жюри, то, что Лена победительница в нашем канале Украина э, народная зирки в свое время, первая народная зирки. мы ехали и думали, если сейчас в Мариуполе будет 10 человек, ну то есть мы не знали, как мы начнем, у нас было ощущение такое, что ну, вдруг придет 20 человек, 10 человек, то есть что делать, да, то есть это же как бы старт. Но когда мы подъезжали вот уже к ДК Ленина в Мариуполе, и увидели количество детей на улице, потом увидели количество детей. И мы так выдохнули и поняли, что проект удался. И дальше, конечно, было сложно. Мы как вспоминали, как вот это вот, помните, было последнее слово для фейты, по-моему, когда там ансамбль затерялся там, в полях, там, в военных частях. Вот мы каждые выходные колесили по этим кастингам. А потом тяжелая, очень тяжелая работа была, но интересная проделана. Полуфинал и финал. Это прямые трансляции на три канала. В общем, очень много интересных моментов, но э, скажу, что были некоторые моменты, ошибки. Конечно, это первый раз такой огромный проект, но мы уже над ними поработали. И я думаю, в следующем году, даже если кто-то столкнулся с каким-то непониманием, а кто-то не прошел, кого-то были какие-то вопросы, еще потому что замки продолжаются, вопросы продолжаются, нам редакцию, к в профессорский центр, на гонте даже звонят. Но мы сделали выводы ошибки, и все будет намного лучше. Лучше. Мы знаем уже, как, как работать. Данчане Настя Муратова и Настя Бондаренко рассказывают о том, как за них болели родные и друзья. Порадовались все друзья, все знакомые. Буквально у меня даже папы друг, он мне позвонил после финала, сказал, я хочу твой автограф, хочу твою фотографию на стену себе домой. Было очень приятно, когда все радовались, конечно, все поздравляли. Да. Несмотря на то, что кастинг уже закончился и уже выбрали победителей, еще со школы до сих пор ходит, поздравляет. В следующем сезоне организаторы обещают еще более масштабное и зрелищное шоу, а его старт намечен на весну 2011 года.